и рухнуть вниз. Меня убьет лавина, и кто-нибудь, поднявшись на плато, отыщет надпись: здесь лежит никто. Пытаются проскочить между кустами, но снова попадает на перекресток. Луговичник: ну подожди еще. Нет, больше я не жду. Чу! Филин прокричал, почуял он беду. К заутрене звонят, напрасен твой испуг. А что там за огонь? Пылает меж ветвей. А это свет в окне. Не только свет, но звук. Там женщина поет. Давно не спится ей. И вовремя зажглось заветное окошко. Прочь, пуговичник! Будь твоя большая ложка, мой гроб повапленный, хоть с дом величиной, ей не вместить меня со всей моей виной. Делает несколько шагов по направлению к дому. Сейчас приду домой, как ты посмел, как мог. Будь мужествен, Пердюн, переступи порог. На крыльце Сольвейк в праздничном одеянии с посохом в руках. Он падает ниц на пороге. О, осуди меня, поведай, сколько зла. О, Боже, он пришел. Как я его ждала, ищет его ощупью. Скажи, что грешен я, ты будешь мне судьей. Тебе я не судья, единственный ты мой. Находит его и присаживается возле. О, Сольвейк, боль твоя, ответ меня достойный. Простую жизнь мою ты сделал песней стройной. С тех пор, как ты пришел, мне светом стала тень. Я дождалась тебя. Благословляю лето, когда передо мной предстал ты в духов день. Где был я до сих пор? Где был? Самим собой, созданием Творца, скажи, когда и где не прятал я лица, иначе я уйду в туманы глубоко, иначе я погиб. Но это же легко, о, если знаешь, истину яви. В моей надежде, вере и любви, во мне одной. Но это только мать могла бы о ребенке так сказать. Я мать, а кто отец? Он тот, кому под силу простить ребенка, если мать простила. О, нежная моя невеста, мать, жена, о, приюти меня! Ты можешь, ты одна, крепко прижимается к ней и прячет голову в ее коленях.